13 июня. 13 отъезд, вагон. отъезд домой. Вагон номер 13. Ближе, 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 ближе. Что... Да. Вагон номер 13. Провожающие. <плодисменты> Маши, ручкой <и> улыбаемся. <плодисменты> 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 вот. Одесса провожает теплым, легким ветерком. С, и сыростью. Ну, а, если, если Ну, все равно. Можно. Неделя, неделя была насыщенной, очень удачной. Обошли все, что можно было обойти. Там до реки светится ЖД вокзал. Селился, шпалы, ну, шпалы. Да я ну, уже не вписываю да. вас в кадр. вы уже помахали мне ручкой. Поезд на встречу, да? <связь> Нет, не поезд на встречу, а земляк не куда встречу. <связь> да? Ну ладно. Вот. Надо, я говорю, разговаривали, только надо было взять еще 13 место, у меня 45-е. 13 число, 13 й прямогон, 13 е место, все так загадочно. Так что мы собрались уезжать. Народ тол толчется с пакетиками, с сумочками. Что, а... Так я же говорю, что вечно. Что -то. -то? Заду, по углу, <смех> Кузнечики. <смех> <смех> да. До нашего 13-го пришлось очень долго катиться. Ой, поезд навстречу. Я же говорил, что поезд навстречу будет такие. красиво да. заходит э, на посадку, э, на посадку да. это электричка, ну, ну важно. Но музыка. ее все равно гимн встречает. Да. да, Одесса всегда встречает музыка, это точно. И провожает всех тоже. Да, все... да. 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 Слабенько слышно, вообще отлично всегда. Ну, типа, это ты поехала. Понимаешь? Нет, это я не поехала, а я наблюдаю за электричкой. Ну, я скоро тоже так сделаю. Ну, в сторону Днепра. Ну, пока все.